Привет, дорогие мои друзья. Красавчики встречают меня с магазина. Зиночка, Сашенька. Это Люка, это Ника. И Томик, и Муся. Остальные дома, наверное, где они? Хорошего, замечательного дня вам. Ой, прохладная погода. Прохладная. Белье, наверное, не высохнет в такую погоду. Ладно, я пойду, а то и час обед. Хорошего дня вам.